Ручей почти весь замерз. Вот здесь вот еще бежит водичка. Там уже все замерзло. Нейва замерзла. Но это не Нейва, это ее протока, приток Старица. Сегодня 24 ноября. Здесь вот ивняк и моя будущая дорожка. Тут выход. Мостки надо будет сделать, чтобы можно было выходить на речку. Там я вот начал бросать уже пеньки. Красота. Вхожу в свой светлый лес, здесь живет мой Бог Елес, и течет. Осень в этом году теплая и малоснежная. Вот наше поле. Основное, смотрите, снега еще нет почти. Рощица. А сегодня ведь уже конец ноября, 24 число. Надо бы, чтобы снег-то выпал. Не совсем понятно, по какой причине. Здесь вот, смотрите, камыш сверху слетел. Может, от первого снега, может, так кто-то тут хулиганил. Ну и, конечно, это вот я сейчас подвязал. Тут все распустилось. Надо все-таки, конечно, не шпагат использовать. Видите, он сполз, а проволоку. Он, вся крыша сползла. И специальный инструмент, который ее затягивает, стальную проволоку нержавеющую. Ну, эта технология отработана на Западе. Ну, и у нас там, где камыши все. Видите, вся крыша сползла. Но, в общем, вот здесь я уже тоже подтягивал, видите. Тут не так было весной. Для того эксперимент и был затеян, чтобы выяснить, какие могут быть недочеты. Ну и посмотрим еще, как она будет себя вести зимой. Она еще не зимовала. Это тоже важно. Ну, зимой я приеду. Не знаю, в этом году уже вряд ли. Может, по весне. Ну, а может, в этом году приеду. Не буду заказывать. Как погода.